Всем привет! Вы на канале Супер Ангел. Сегодня я буду делать обзор на код 99. Поехали! Код 99 это то же самое, что код хозяин заработка. Конечно же, обложки разные, но выбор не одинаковые. Помните, я показывала вот эти вот листочки? Также X-Price продается. Есть еще код утренняя зарядка, это в моей подруге Дашки Милашки. Она тоже выпускает ролики, я уже 100-500 раз говорила. Тут есть еще код и утренняя зарядка, код ты хозяин заработка, как у меня, код и очень страшный пылесос. Я думала этот блокнот подарить подруге. Я это сделаю. Ну что ж, я думаю, это видео не наберет очень много лайков, потому что я делала обзор на код хозяин заработка, а это тоже самый способ для раскрытия. Мне кажется, он не наберет очень много лайков. Постараемся набрать хотя бы 1000 лайков. Тогда я выпущу новый видеоролик. Если под этим видео наберется хотя бы 50 лайков, хотя ничего не наберется, я не пользуюсь этой системой. А всем пока!